хлеба и две маленьких рыбки. И кружку темного пива, чтобы утопить их. Ты разучилась удивляться. Грандиозное сооружение. Храбрые мужи ночного дозора. Морозная обитель белых ходоков. Надеюсь, ты не облачишься в черное? Мой целибат разорил бы всех шлюх, от Дорна до утеса Кастерли. Но я лишь хочу постоять на стене и помочиться с края мира. Детям незачем слушать эту грязь. Приведите себя в порядок. Хватит с меня на сегодня. Какой любезный человек. Ночной дозор вас забавляет? Кто мы, по-вашему, Ланнистер? Армия шутов в черном? Для армии у вас мало людей. Да и шутников здесь не видно, кроме Йорена. Вы никогда не были за стеной. Так не говорите мне, чего там нет. Ты идешь вниз? Береги себя, береги тепло. Развлекись в столице, брат. О, как всегда. Думаю, я начал ему нравиться. Мальчик не чувствует ног. И что? В хорошем седле усидит и калека. Я не калека. Тогда я не карлик. Мой отец будет рад это услышать. Не пачкайтесь в крови. Ваш первый? Вам надо бабу. После боя нет ничего лучше. Я не против, если она согласна. Это Тирион из дома Ланнистеров. Он убил твоего отца. Он убил десницу короля. Его я тоже убил. Трудился, не покладая рук. Следи за своим языком. Надо бы забрать у вас еду и бросить. А? И что вы будете делать? Голодать, очевидно. Думаете, я так не поступлю? Чего ты хочешь, Брон? Золото? Женщин? Золотых женщин? Не высовывайтесь. Не высовываться? Если повезет, вас никто не заметит. Мне везет с рождения. Я всегда думал, что ты низкорослый дурак. Возможно, я ошибался. Наполовину. А ты скоро станешь больше пса. И куда симпатичнее. Я ему не нравлюсь. Интересно, почему? Не вставайте. Я не король, но думаю, что это нечто большее. Мне плевать, что ты думаешь. Ты не воспринимал это всерьез. И Джейми тоже, как оказалось. Все легло на меня. Как и Джейми, неоднократно, если верить Станису. По мне есть старая морская поговорка. Не мочись на дикий огонь, без члена останешься. Спасибо, Подрик. Странный юноша. Я питаю симпатию к странным юношам. Ты и Варис. Прекрасный пирог с миногой. Ты весь день простояла на кухне? Твой маленький червячок между ног мешает тебе думать. Не такой уж он и маленький. Почему же счастлива? Потому что твоя шлюшка у меня. Ты же любишь беленьких. Говорят, Станис никогда не улыбается. Он улыбнется кровавой улыбкой от уха до уха. Станис будет в ужасе. Владыка света хочет, чтобы врагов жгли, утонувший бог, чтобы их топили. Почему все боги такие зловные твари? Где же бог Титик и вина? На летних островах поклоняются богине плодородия с 16 сосками. Немедленно плывем туда. И вы умеете им пользоваться? Рубил дрова один раз. Нет, я смотрел, как их рубил мой брат. Здесь потеснее, чем в покоях десницы. Но тебе и не нужно много места.
Великий мастер Пиццель уже шутил на эту тему. У тебя чувство юмора, как у мужика с яйцами до колен. Знак десницы тебе идет. Почти так же, как он шел мне. Не хотите дать совет преемнику? Старайтесь быть незаметным. Если бы за каждую шутку на эту тему я бы получал золотого дракона, я был бы богаче вас. Вы и так богаче меня. Верно сказано. Похоже, ты сильно напился. Еще недостаточно сильно. Это долг каждого мужчины — надраться на собственной свадьбе. Что, убил сегодня пару щенков? Рослин поймала жирную форель. Братья подарили ей на свадьбу пару волчьих шкур. Подпись — Уолдер Фрей. Это плохие стихи. Или тут есть какой-то смысл? Продолжим. Боюсь, я больше не могу, милорд. Пить все время — дело непростое. Иначе каждый пил бы беспробудно. Серсея пообещала замок тому, кто принесет ей вашу голову. Лучше бы пообещала свою щелку. Лучше ее часть за лучшую мою. Но у вас уже есть правитель. Где угодно есть правители. Из каждой кучи дерьма на обочине дороги торчит чье-нибудь знамя. Если потерять голову карлика, это принесет удачу. Удачи будет больше, если у него отсосать. И ветер гремел и ревел. И город, что тысячу лет простоял, и все, что люди те знали, безжалостный рок в одночасье забрал, руины везде лишь оставив. Я бы похлопал. Стойте! Купите меня тоже. Зачем? Мы вместе. Я тоже великий боец. Он забавный.